Здравствуйте, друзья! С вами Вадим Прядко и Анатолий Петрук. И сегодня мы поговорим с вами о такой важной теме, как раздой первотелок. Тема интересная и актуальная, потому что от того, как вы раздоите свою первотелку, зависит будущая ее молочная продуктивность. Вы, наверное, знаете из книжек, что раньше рекомендовали готовить нетеля к будущей лактации. За месяц до родов телок выделяли в отдельную группу, начинали проводить массаж вымени, подключать аппараты и проводить другие манипуляции, имитирующие доение. Сейчас мы не применяем таких методов. У нас, например, телки сначала живут под открытым небом, а за месяц переходят в помещение на глубокий сухостой. И там они тоже свободно двигаются. Единственное, чем мы их мучаем, это функциональной расчисткой копытец в момент загонки в сухостой номер 2. Когда нетель родил, мы сразу же первый раз доим его аппаратом. Вымя, соответственно, готовим. Обрабатываем салфеткой соски, вытираем насухо, легкий массаж и подключаем доильные стаканы. После доения обрабатываем диппингом. Из нашего опыта при первом доении нетель редко проявляет беспокойство и агрессию. Он находится еще в состоянии определенного послеродового стресса, а также стресса расставания с теленком, необычности ситуации в самой манипуляции. Но зато уже при доении во второй раз первотелка показывает свой характер по полной. И тут нужно подумать, как обезопасить первотелку и персонал от травматизации. И главное, стресса. Ведь при стрессе выделяется гормон адреналин, который блокирует выделение гормона доения окситоцина. И тогда первотелка не отдает молока. С ней нужно вести себя спокойно, ласково, но и уверенно, потому что они чувствуют вашу слабость и страх. Нельзя без причины орать на них, бить и пугать во время загонки на доение и во время самого доения. Техника доения такая же, как и у коров. Не используйте рук, потому что как научите первый раз, так и закрепится условный рефлекс, который потом трудно ломать. Это касается и додаивания руками, и передерживания аппарата. 90% телок бьются ногами, или лучше сказать, потому нужно с этим что-то делать. Есть разные приемы. Это антибрык, подвязывание передней конечности, фиксация хвоста через конечность, взятие за ноздри, взятие за коленную складку. Но при этом вы ласково гладите нетеля. С каждым днем первотелка становится все спокойнее и спокойнее, и нужно применять все меньше средств фиксации. В редких случаях телка не отдает молоко, но старайтесь не использовать ручное раздаивание или окситоцин. Лучше сделайте массаж клитора или матки. Если же у телки есть циррозный отек вымени, то используйте согревающие мази и массаж. В тяжелых случаях можете использовать НПВС и дексаметазон, а также новокаиновую блокаду по Башкирову. Хорошо раздоенный нетель быстро выходит на пик лактации, только не забывайте менять ему рацион, увеличивая долю концентратов. Берегите своих животных. До свидания.